Когда стал подростком, и когда выбор был, куда поступать, я даже и не думал, чтобы стать военным. Я вообще думал, быть военным — это стыд и срам. Каким милиционером? В результате я стал военным, и я теперь буду обижаться на тех, кто говорит, что военное — это плохо. Очень сильно. Курс! друга. Курс! Направо! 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 Я ожидал обычные совковые курсы, там, где нас будут гонять туда-сюда бессмысленно, но тут все получилось по-другому. раз, два, три. Левый, левый. Раз, два, три. Первый день подготовки, проверяя курсантов на строевую подготовку, честно говоря, ожидали больше. Левый, левый, раз, два, три. По опыту мы инструкторами обучали категорию людей, которые вообще не знали. Но тут была другая ситуация, когда часть, допустим, курсантов знала, часть курсантов не понимала, допустим, суть строевой подготовки, для чего она. Движите нормальный темп категория была, которую не знали, что такое строевая подготовка, строевая муштра. И тем более нам приходилось их обучать новому строевому, это по западным стандартам. Так, сейчас пройдемся до конца вправо. Приготовились. Главное, чтобы это мотивация. Мотивация у курсантов, когда обучая строевому, мы им говорили, что они должны быть лучшими. И мы по факту, они должны были пойти маршем, где их бы увидели вся, вся Украина они должны были представлять свое подразделение наилучшим. их это, можно сказать, мотивировало. Всех лица перепуганы. Так смотрят, вроде там. На пятый этаж заставляют залезть. По окна. Конечно, первый раз это было смешно, я на это смотрел, но с трудом сдерживал смех там где парни чуть не падают на элементарных вещах, там тебе просто ходить надо. Стадо добровольцев. Левой, левой. Раз, два, три. Георгий нашел к нам подход. Вот они нас смотивировали, сказали ну, в самом начале парню, что если вы не сможете этот курс пройти, то в Азове никто не сможет его пройти. Ну, конечно, они нас обманули, есть ребята и покруче нас, но все равно этот именно этот подход, как они сказали, то для нас это была вообще мотивация. Руку подними, левую руку покажи. Уверен. Такие. И поэтому на строевой подготовке, если сравнивать с моей академией, то там совсем другой подход был. Там кричали, что мы никто, вы не умеете даже строевой ходить. И строевой нас учили где-то месяца два-три, чтобы мы нормально начали ходить. Здесь все было просто. Здесь нас мотивировали, дали нам цель, задание. И по часу в день, где-то на протяжении там двух-трех дней нам да. показывали строевые приемы, все. Я должен увидеть одного человека, а не всех. И должен быть одновременный синхронный разворот. А! Сто? А! Сто? Сто? Вообще я как Сто? бы с самого начала с родителями конфликтовал все время. По поводу того, куда мне ехать учиться, как мне там свой путь жизненный начать. И родители хотели одно. А у мене зовсім інші плани. Я поїхав в Харьков учиться на пожарного. Там вчився два, потім почався майдан, я хотів туда. Но я совершил ошибку и і мамі о своих планах. Вона мені так хорошенько дала под жопу там морально. Сказала, не дай Бог, ти то там ідеш, получишь. Но так я смелости не набрався. На майдан я не пішов. І потім почалася анексія Криму. И когда уже объявили о том именно в Донецкой, Луганской области, в тот же день, никому я ничего не говоря, собрал в мешок с под муки свои вещи, пожитки за два года, что я в казарме насобирал, и поехал домой. Через две недели я попал в батальон Чернигов, в добровольческий, и поехал уже там на войну. У нас было три недели, проходили подготовку, отвозили нас на полигон, каждому давали пострелять аж по 12 патронов. Учитывая всю эту совковую систему, там, чтобы 30 человек стрельнуло, 12 патронов уходило, там, сутки почти на это все. Или больше никакой подготовки не было. Дали джгуты старые, какие рассыпались, прямо сказали, вот этим перематывайте, если что, там все ноги, руки. Ну, все, я все воюйте. Мой первый боевой был в первый же день. Вот я как сейчас помню, нас туда выкинули, говорят, вот вам укрепление 4 человека местным там. У них такой веселый дядька был, он говорит так. Ты, значит, тут будешь, ты здесь, ты здесь. Тебе автомат, тебе гранатомет. Сидите, охраняйте. Ну, я же как неопытный боец сел прямо на мешки оборонительные. Сижу, смотрю там даль мечтаю о чем-то, о том, как стрелять буду, воевать. Тут недалеко ракета прилетает с РПГ, снаряд этот, кабачок. Где-то метров 20-30 от меня по мешку как бахнет там, ну, возле другой позиции. Я с перепугу за тот мешок как упал и так и не вылазил с него, ждал, пока что-то скажут, что дальше делать. А оно там летит, летит, все взрывается. Это, ну, я первый раз сюда приехал, я там в фильмах насмотрелся, все весело там. И там все так отреагировали. Было страшно, а когда это все закончилось, мы потом собрались и там друг с друга смеялись, как мы такие воины, супергерои там. Мечтали, как будем нападение идти, а как получилось на самом деле, что только за мешками спрятались и ждали просто, пока там танки наши отстреливались. И уже в следующий раз и все было попроще. Главное было пережить этот первый раз. Это для меня так было, по крайней мере. Я тогда вообще влюбился в эту профессию понял, что это мое. Спустя год там неприятности были в этом батальоне, командование не очень хорошее. А почти все мои друзья такие, старые со школы, они были в Азове. И они предложили сюда перейти. Когда нас вывели с линии фронта, прошел почти год, и ни на каких боевых я не участвовал, ничего. Ну, тренировался на базе в холостую там, но все равно того ощущения там -то уже не было. Я себя чувствовал ненужным уже просто. И когда эти сержантские курсы открыли, у меня тогда так загорелось чуть-чуть. Можно попробовать второй шанс, как бы сказать показать, что я достоин этого подразделения, я еще нужен для чего-то, могу что-то сделать. левый, левый, раз, два, левый, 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 раз, два, левый. стрельба это левый, поддержка левый. дисциплины, раз, потому два, что левый. весь строй должен выполнять команды одного человека, но это как бы в боевых действиях понятно? это уже плюс. понятно. Друзья, Друзья, посту, шагу марш. Потом уже где-то идешь в коридоре, там, и уже видишь, кто-то в коридоре марширует. Тебя увидел, хоп, встал, сразу пошел нормально. Потом уже более-менее все начали понимать, что это не так уж стыдно. Там подходят, делятся опытом, у кого что-то не получается. Подстраивай! Мы уже собирались там группами по три-четыре по человека, маршировали. Потом собирались целым взводом, становились, маршировали. Выбрав этот подход, мы буквально за неделю сами уже научились это все делать. Но когда мы приехали в Мариуполь, когда нас нормально одели, выдали нам флаги, показали, как это все делать. Когда мне дали флаг, говорят, иди с флагом впереди, ты должен то-то-то-то делать. И если ты опозоришься, опозорится все подразделение. Меня просто распирало от гордости. Я стоял по два-три по часа этим флагом, махал туда-сюда, как с ним стоять, как с ним поворачиваться. Я уже на максимум оттачивал свое умение. Четыре шага вперед, шагом Мы туда-сюда ходим у каждого свое предложение, у кого-то что-то не получается. Хочется все сделать идеально, но даже на 50% не выходит. Это эти бесконечные ругательства, все друг на друга срываются. И уже в самый последний вечер, когда все очень плохо, мы там понимаем, что так дело не будет, надо как-то найти общий язык. Мы более-менее примирились, нашли общее мнение. Там. Вами горжусь, потому что просто тем, что вы сюда пришли, вы уже лучше его никогда не опускайте вашу... После генеральной репетиции на утро встали, попробовали. Сразу такое настроение у всех. Все друг другу помогают, подсказывают, что у тебя там у тебя рука неправильно, у тебя сейчас пистолет выпадет, у тебя там автомат ниже, чем у всех. И то как бы этот, этот марш нас сплотил, так все друг друга очень хорошо воспринимали, слушали подсказки. все настолько смотивированы, чтобы заявить о себе, что вот мы смогли это сделать, лучше вас всех. Мы это сделали. Не знаю, лучше всех не лучше, но мы сделали на максимум 6. Они сделали больше, чем я ожидал. Терпение стоят под поляшим солнцем, не двигаясь несколько часов из-за того, чтобы просто показать всему миру и тем более своему государству, что они лучше правильно делать все строевые э, упражнения, строевые детали. Э, это просто было прекрасно.